Находимся на ЖК «Зодиак». У нас сейчас приступаем к плиточным работам. Закончены подготовительные работы, собрали короб. У нас черновая сантехника вся готова, коллекторная группа, датчики протечки, фильтра, все смесители скрытого монтажа. Тут у нас будет ванна, смеситель под ванну, также тропический душ, смеситель под раковину и гигиенический душ. Уже залит наливной пол, еще пару дней и приступаем к укладке.